Соединенные Штаты Америки больше не являются надежным союзником. Такую мысль озвучил новый канцлер Германии Фридрих Мерц. Остальные лидеры европейских стран тоже это понимают, видимо. В системе коллективной безопасности стран Европы, построенной на базе альянса НАТО, а если точнее на американской армии, пришел конец. Для большинства это стало шоком, но на самом деле НАТО и американские гарантии всегда были пустышкой, дорогостоящим блефом. Для защиты от локальных угроз НАТО не нужен, а для защиты от угрозы глобальной, такой как Россия, он бесполезен. Потому что крупнейшие в мире ядерные державы никогда не воевали между собой и, честно говоря, не собирались. Во всяком случае, после Карибского кризиса. И они скорее сольют какого-нибудь мелкого союзника, чем станут рисковать существованием своей страны. Ну а конкретно США всегда бросали своих союзников, когда у них была такая возможность и когда издержки на поддержку союзника оказывались слишком высоки. Причем с каждым разом их предательство выглядит все более мерзко и аморально. Если прежде чем отдать своего союзника Южный Вьетнам на растерзание коммунистам, они воевали там много лет и вынуждены были уйти только из-за усталости американского общества и бесперспективности войны, то из Афганистана они удирали просто панически, теряя тапки и уцепившихся за шасси самолетов афганцев, поверивших в американские гарантии, когда военная ситуация для них вовсе не выглядела катастрофической. Ну а в Украине их войск не было вообще, и тем не менее они и тут испугались и отвернулись от своего союзника. Несмотря на то, что серьезно ослаблять своего главного врага, вкладывая всего 4% от своего военного, подчеркивая только военного бюджета, было крайне выгодно хоть с военной, хоть с политической, хоть с экономической точек зрения, американцы в лице Трампа и тут остались верны себе и воткнули своему стекающему кровью союзнику нож в спину. Ну и понятно, что каждая из европейских стран в этот момент представила на месте Украины себя. И внезапно осознала, что никакого ядерного зонтика США над ними нет, и что единственное, что стоит между вечно жаждущей новых завоеваний Россией и их странами, это Украина. И потому Европа теперь кровно заинтересована в выселении Украины, а новый Европейский альянс теперь будет строиться вокруг Украины. Ну а США будут постепенно отходить на вторые роли в Европе, да и в мире. Вы можете сказать, ну как же, ведь во Второй мировой войне США воевали со всеми союзниками до конца, до самой победы, над всеми зачинщиками мировой войны. Да, но тогда у США не было выбора. Япония напала на них, и Германия объявила им войну. То есть США воевали не за своих союзников, а за себя. Но кто знает, как сложилась бы история, если бы Япония решила начать войну не с США, а с СССР. Хотя, конечно, президент Рузвельт был куда более порядочным человеком, чем нынешний барыга Трамп.